Учитесь принимать системные решения, которые потом обеспечат успех. Понятно, когда у вас деньги раньше в середине года приходили, и вам оставалось полгода для того, чтобы решить задачи. Но сейчас все деньги приходят к январю, вам надо за январь конкурсные процедуры провести. Февраль строители будут выходить на площадку, с марта у нас уже можно работать. И до конца года достаточно времени, чтобы любой объект построить. Денег стало больше, а мозгов меньше. Имейте в виду, чтобы не было организации, тех, которые приходят осваивать и дальше потом трава не расти. Да, может быть, этот подход мало кому нравится, но по-другому нельзя. Останавливайте внешние работы, а завершайте только то, что имеет отношение к вентилированному фасаду. А все то, что требует использования раствора, мокрый процесс, остановите, потому что иначе качество серьезно ухудшится, и потом надо все переделывать. А в апреле выйдут, рассчитайтесь за выполненную работу. И не занимайтесь почковтирательством, тем более это чревато. Деньги сейчас потратите, их надо будет потом искать, переделывать, а это недопустимо.